Так, друзья, пока мы прервались от наших дел, решили попробовать сделать финскую свечу. А именно просверлили вот здесь вот отверстие до вот этой глубины и здесь отверстие до вот этого, чтобы они соединились. Сейчас будем разжигать финскую свечу. Это очень удобный костер, когда нужно готовить еду, потому что когда он выходит на рабочий режим, он выглядит как газовая комфорка. То есть отсюда пышет пламя, сюда можно положить 3 камушка, ставить сковороду, котелок, все что угодно. Сейчас попробуем ее разжечь. Значит, мне нужно 2 палочки, которыми я сейчас буду найду какой-нибудь уголечек. Оп. И туда. О, пошла возня. Так, дымок уже идет. Посмотрим, что у нас происходит. Уголек еле-еле светится, но тяга есть. Это хорошо. Сейчас мы еще чуть-чуть подуем туда. А вот и появляется первый огонек. И вот так вот потихоньку будет заниматься наша финская свеча. А если мы сейчас присмотримся вовнутрь, то как раз таки увидим, как свеча потихонечку разгорается. Уже трещит. Как только она выйдет на рабочий режим, появится огонек, и этим уже можно будет пользоваться как газовой комфоркой.